Мы с вами находимся в гостиной возле камина. Посмотрите, какой массивный выполнен здесь камин. Часть его стен будет облицована деревянными панелями, а эта часть будет облицована натуральным камнем. А вот за этой ДВПшкой как раз и скрывается сам камин, его стекло. Сейчас закрыли, чтобы не повредить. И посмотрите наверх. Вы не видите трубы. Вопрос, как же он работает? А решение есть. А вот и решение. Труба камина вынесена в отдельное помещение. Естественно, ребята при проходе трубы выдержали все необходимые зазоры от древесины, облицевали трубу негорючими материалами. Это совершенно безопасно. В дальнейшем здесь будет располагаться шкаф. Труба полностью будет спрятана, ее совершенно не будет видно.